Мы затупим в доме печь, а мы гитару позовем со стены. Просто нечего нам больше беречь, ведь за нами все мосты сожжены. Все мосты, все перекрестки дорог, все прошептанные тайны ночи. Каждый сделал все, что смог, все, что смог. Но об этом помолчим, помолчим. Пусть луна взойдет оплывшей свечой, ставни скрипнут на ветру, на ветру. Ах, как я тебя люблю горячо, годы это не сотрут, не сотрут. Мы оставшихся друзей соберем, мы набьем картошкой старый рюкзак. Люди спросят, что за шум, что за гам. Мы ответим просто так, просто так. Просто нечего нам больше терять. Все нам вспомнится на страшном суде.